Всем привет, я Лина Кузина. Сегодня мы делаем проект, который называется сигнализация. Для этого нам понадобится динамик, микросхема, провода, батарейки, макетная плата, клеммник, конденсаторы, резистор. Давайте приступим. Давайте проверим нашу сигнализацию. Для этого я выдерну один провод. Теперь давайте ее испытаем на двери. Как вы видите, наша сигнализация с дверью тоже работает. И напишите в комментариях, у кого дома стоит сигнализация. Если вам это видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока. И напишите в комментариях, у кого дома стоит сигнализация.